После Форосской церкви решили подняться и на Байдарские ворота. Выходные мини-путешествия получаются. А вот и они. Вот они, знаменитые Байдарские ворота. Ну и решили зайти пообедать в ресторан «Шалаш». Сколько раз проезжали, ни разу здесь не сидели. Сегодня хотим воспользоваться случаем. Посмотреть, что здесь. Это же он 100 лет ему в обед. Еще с советских времен. Да, ну тут еще смотровая есть. Вот, собственно, это и есть Байдарские ворота с другой стороны. Вот. Смотровая. Это шалашик непонятный. Пойдем поднимемся на смотровую. Вот это мы как раз стоим на этих Байдарских воротах. Смотровая тут. Да, и вот, и вот церковь, где мы были. Руслан, от за лесом.